На лужке тут после дождя. Снова из Сушнева еду до станции Болдина. Поехали в Костерево. По делам. Не знаю, будем там что снимать, не будем. Да, ливень прошел, еще не тучку. На погодка осень. Сегодня уже еще лето. Ну как осень, сегодня в осенний ехал. Сейчас так ветровку одел, а то прохладно. Солнышко хорошо еще греет что-то. Сегодня какое число, тоже забыл. Короче, вторник. Ой, там 13 августа. О, вспомнил. Числа тоже забываешь. О, он доехал до Болдина. Впереди переезд. Переезд оснащен барьерами. Так, направо Владимир, налево Москва. Никого нет, но он бы гудел. Что асфальт делаем недавно. Он оттуда что-то поедет туда. Вот здесь горочка мне нравится. Главное завернуть. Кто-то что-то рычит. Короче, только вчера здесь был, да, вот опять. Костерево. Тут народ идет, наша электричка. О, она даже не до конца здесь платформа была. Такой сиденье электричка. Вон тут мощнейший вокзал. Он уже до Петушков или докуда тут автобус ждет. Я не знаю, что за маршрут, короче. Ну, туда магазин, вот здесь раз пятерочка выезжает, все. Сейчас он строитель. Здесь пятерочка. Центр строя у нас тут. Тут аптека и все дела. Все, мы закупились. Сантехника и электрика. Сейчас нам на дорогу бы выехать по-нормальному как-то на асфальту. Короче, едем из Костерева, здесь пока по Костереву своим ходом в Сушнево. Навигатор, конечно, рисует дороги, будьте нате. Надо смотреть крупные какие. Сейчас он налево. Выйдем на большую дорогу. Вон асфальт. Имело смысл побольше проехать. Но по хорошей. Вон там. Он оттуда бы выехали. Ничего теперь уже. Так, вроде выезжаем на какой-то асфальт. На какой-никакой. Интересно, какие проходные мы там проедем вообще? Или это мы вообще по заводу едем? А, не, он, наверное, перед заводом направо, что ли. Ну, короче, у нас какой-то лид, маш деталь справа. Сам пласт. Без улицы, в общем, тут какие-то заводы. Заводы. Костерево вот так вот. Тут, говорят, все заброшено. Вон фуру что-то. Ну, может, даже что-то и привез. Поддоны какие-нибудь. Вот развал, тут автосервис, панорама. Короче, мы вот налево в Костерево, туда на шлагбаум, а мы направо. Тут аж целая дорога. Можно притопить. Но, правда, недолго. Потом что-то он налево пишет. Не знаю, сейчас попробуем автомобильный включить. Дело такое самокатное.
У нас тут справа аж корма для животных, крепеж, пилорама, целый строительный рынок, короче, деревня Напутного. Вот нам Напутного, коттеджное Лукоморье. Налево нам машина Лукоморье, дуб зеленый. О, здесь такая бетоночка знакомая. Да, по бетоночке на самокате не разгонишься. Новинки. 1,1 километр, нифига себе. Налево коттеджный поселок. Туда главный асфальт. В какую-то деревню идет асфальт. А здесь такая дорога, типа центральная, какая-то вся бетонка. Так. Знакомое название, хотя что знакомое, Абакумова. Налево. Улица новая даже, конечно. Выезжаешь сразу на новую улицу. Там тоже асфальт. Тут колесо мотоциклиста. Мотоциклисты. Что-то можно грибы смотреть, хотя тут ну, уже собрали все, машины стоят, то и дело. О, хорошая дорога. Справа какое-то Абакумовское кладбище. А еще раньше была развилка, там направо и что-то какая-то фигня и самолет. Что вообще часть военная. Фиг ее знает, что тут. Ну, короче, мы поехали по асфальту. Но он тоже такой тут. Надо аккуратнее, фиг знает, где-нибудь что-нибудь. После дождя мы между тучами едем. Вслед за ними. Они от нас, а мы за ними зачем-то. Ну ладно. Тут тоже вон местами. Короче, по лесу. Воздух свежий. Владимирская область у нас тут. Вот одни владимирские местные, наверное. Такой лес тут. Подосиновый или как там. Березняков не под березовый. Надо леса все знать еще. Я только по дорогам. Вон, что-то опять какая-то развилка спереди. Да, едем дальше. У нас тут направо. По навигатору. О-о-о. А тут синий, это щебенка. Нифига себе. Напутного 1,5. Коттеджный поселок Лукоморье 1. А, нет, только съезд щебенка. Дальше может получше. В общем, такая себе дорога, конечно. Бегать туда по асфальту, наверное, вообще на разворот. Там речка, кстати, слева, наверное, Пекшево. Уже или что там, Клязьма, не Пекшево. В общем, потихонечку. Да, дороги тут пипец просто. Вон там какая-то опять ферма или что. А здесь вон какие просторы. Типа дорога. На той стороне речки асфальт, нам сейчас до моста. Вон. Потом обратно куда-то налево, короче, кругами. Там есть другой путь. А сейчас будем проезжать, посмотрим. Там через мост, может потом через Абакумову как-нибудь. Или доехать, прокатиться, потом посмотреть. Вон эта мельница ветряная что-то стоит. Вообще ветра нет. Правда, как-то стихло. Тучи кругом. А тут солнышко и без ветра. Да, время 3 часа. 3:18. Но электрички штук через час с лишним. А тут осталось-то меньше 5 километров. Едем дальше. Видим мост. О, такая Пекша. Речка. Тут что у нас вообще? Какая быстроводная-то река. А, на ту сторону не переедешь. Тут такая дырка в середине, нафиг. Велосипедом попадешь, застрянешь. Ну, к речке не будем спускаться. Хотя есть что-то налево дорога, может туда там что-нибудь. Ну ладно. Прям. А, нам налево, кстати. Рисует налево. Ну-ка посмотрим. А, это ерунда, тут укатано просто. Чуть-чуть. Потом выйдем на большую. На синюю. Но здесь что-то зеленый тип хороший. Ух, нифига себе подъемчик. Вот это да.
Вот это номер. Весело. Вот это весело. Там лавочка сейчас какая-то стоит наверху. Нифига себе. Интересно, и как тут что на машинах ездят? На машинах дальше. Строительство полным ходом. А тут в лесу, около леса. Хвойными деревьями дышу. Жду. Идет, не может по песку выделить. А у меня вездеход, да, резина сзади тоже такая. Зацепом. Тут нормально. Тут и на гравийничке хорошо. Неужто мы выехали на долгожданный асфальт? Это у нас метень вроде как. А мы до сюда почти с малышом доезжали. Сейчас посмотрим. Или там чуть подальше. Ну, короче, о, за тут мы выехали, где машина. О, и дождик какой-то покапал, нафиг. Че торопиться? Мы тучу догнали. О, Степан налил, да, мы до сюда ездили как раз. Позавчера, только еще в воскресенье. Теперь на самокате, да, дождик пошел. Не знаю, но тут какие другие дороги, их нету. Все размывает там. Грязище пипец. Ну все, теперь до дома асфальт. 2 километра до поворота и там 300 метров. Вот справа тут детская площадка. Тут метель наконец. Выехали, вот справа детская площадка у нас там. О, теперь ветер встречный. Ой, дождь, солнце, вот так погода. Долго едем. Дальше тут что-то снимать уже было. Все, мы добрались до Сушнего. По идее, сам можно. Там домами нафиг. Поедем через центральную. По асфальту. А где справа остановка. Сколько ездил, ни разу не видел. Там закуток. Может, вот здесь. Прям Болдена. Но налево. Да, в следующий раз надо справа трек записывать. Вот такие. О, здесь дождичек-то прошел. Не слабый. Чего? Все, мы Сушнего. Опять Сушнего один был уже указать. Опять мы тут. Все, покинул Сушнего один. Юрьевская птицефабрика меня обогнала. Когда не приезжают частные, что говорим, где-то без 15, без 10, 2. Ну, как всегда, 2-часовую электричку еду. Полезно. Типа привоз. Такие обычные фургончики. Хватает. Да не в одно место. Ну, он доехал до Болдина. Сейчас станция так, тучка вроде прошла, он справа большая. Ну, сейчас налево поедет, там не знаю, от Вохны домой уже там высохнул. Хотя сантехнику заехать еще хотел. Надо. Короче, посмотрим. Может, завтра, может, сюда уже не поеду. В понедельник, на понедельник. Что туда-сюда мотаться на один день. Ну, в общем, да, возьмем выходные. Так. Я что-то уважать стал асфальтовые дороги, даже плохие после вчерашних этих дел. Костеревских ездили. Там по полю вода. Тут тишина такая, ветер аж слышно. Машин, трасса еще 1,5 километра где-то. Далеко. По лесу тоже тихо. Людей мало. То, что в городе. Тут так 2-3 человека встретишь. Машины что-то ждут, так проедут. 1-2. Вот вообще 2 вот как проехал, так и все. Вот эти грузовые лавка, да еще фургон больше не был за мной. Навстречу, по-моему, ни одной. Ну все, доехал в магазин, там уже на станцию.
Короче, решил я катиться тут. Он, а только аккуратнее с горки тормозить. По плоской поверхности, да, без лестницы, там вроде будет полная электричка, уже в окна делают. Людей должен вот там остаться. Старый деревянный вот, как на Москву. Здесь по лозе есть еще на ту сторону, но мы поедем направо. У меня ход по лозе. Оп. Если бы не одной рукой, может быть, и не слазил. Все, что-то забыл. Жену все на станцию хотел. Да, вроде солнышко, а прохладненько уже все. Время-то 4 час 35. Загорать днем и раздеваться. Загорать. Булки нормально. Что лето уже заканчивается, да, что-то против ветра. Вот сейчас по ветру, поэтому не поехал. Так можно было раньше выйти на Зарю Кабанова. Я вообще своим ходом, там вообще на дожди, тучи. Тут сухо не было. Обалденно дождичек был. Вон они там тучи все. В сторону Владимира. А сейчас направо. Да, на Рахманова. Такое вот длинное включение, подробно. Поворотик. Прямо в город, направо. Железка. Я тут ехал на электричке. Теперь на Вильно. Обычно из города вот здесь я ездил. Сейчас, да, сантехник, как всегда. Штучку маленькую есть. Самим будем искать. Не знаю, как завтра. Делать 25 обычно. Я сейчас, по-моему, надо Full HD снимать, все равно YouTube показывать так все. 3-4 телефон Full HD нормально. В следующий раз, потому что пятерочка сантехника. Так, ну что, кидаю город. Впереди Носовиха и Рахманова. Но, считай, приехал, что-то километраж ничего не засекал тут. Коротким перебежком. Десятки не будет. 7-8. Да, поля. С окна побольше, там 4. Так вот, на дороге останемся до следующих видео.